Ну а дальше, если вернулись в дом, то что называется праздничный обед, да, ну там или ужин, да, плавно переходящий в завтрак там. То есть смысл здесь в том, что в Ковине внутри договариваются, какие блюда будут. Блюда разрешены любые. Ну что хотите. Все хотят мясо, значит будет мясо. Все хотят рыбу, будет значит рыба. Или, допустим, поскольку яиц много, да, то иногда говорят, что а давайте сделаем там несколько блюд, которые сочетаются с яйцами. И можно еще, допустим, по одному яйцу отдать, да, где их там сварят. И еще там нафаршируют или еще что-то с ними сделают, например. И это тоже будет еще одно, да, такое общее объединительное яичное блюдо. Или несколько блюд, которые могут сочетаться с яйцами. Там, ну или можно сказать, что уже сегодня яйца поели, хорош. Остальное все уносим домой. Там, да, а там, то есть блюда на праздновании будут те, про которые договорились. И обычно так по уму дальше разговор строится вокруг практик, планов, там, подведения итогов, каких-то там новых вещей. И если у кого-то есть что-то, о чем рассказать или о чем поделиться, в том числе о каких-то практиках для общего ковина, то обычно вот тематика разговора, она связана с этим и с планами. Но, тем не менее, вот этот вот праздничный обед, он обычно при всех его тут разговорах, обсуждениях и так далее, он все равно строится таким образом, чтобы много была возможность выпивать алкоголя. Ну, то есть, чтобы все были конкретно ужратые. Это не дури или блажи ради, да, ну то есть все весело ужрались. На самом деле это тоже чисто технический момент. Важно, чтобы человек уверенно стоял на ногах, чтобы он мог ходить, даже плясать, даже скакать, что важно. Но при этом важно, чтобы его подсознание, то есть канал между сознанием и подсознанием у человека, члена веканского ковина, был гарантированно открыт и держался нужное время. Это обеспечить может алкоголь там, с определенными установками. И напомню вам, что для крупных физически сильных мужчин обычно такой стандарт 300 или 330 грамм водки у них открывает подсознание, но при этом они всю биомеханику тела, то есть коррекцию тела, тело расслаблено, но они его контролируют. Все понимают, все соображают, но канал в подсознании открыт и они достаточно расслаблены. Это очень индивидуально, подчеркну это, то есть здесь нужно пробовать, вы должны знать свою норму, свою долю, свою порцию. Но в будущем там можно сочетать разный алкоголь, чтобы вы знали, для этого надо вот столько коньяка, а если водка, то столько водки, а если вина, то столько вина. То есть, чтобы у вас четко всегда было, что вот это, употребляя то-то, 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 вы выходите на вот это состояние. И когда вот это состояние достигается, и, допустим, тот, кто главный, кто ведущий, да, он на такую разнополовую компанию смотрит, все уже готовы, все готовы. И вот это как раз тот момент, чтобы как раз выйти на улицу и то, что осталось на телах людей, то, что у них на самом деле в подсознании, очистить ритуальным огнем. И здесь, если уже сожгли вот это чучело, то остался остатки костра, который тлеет, догорает. Его обычно разгребают на две такие вот полосы, чтобы получилось, что идешь по дорожке, а сбоку такие костры горят. Либо его просто делают в виде такого, одной такой полосы, как препятствие, в центре такую горку делают. То есть костер получается такой пирамидкой, да. И в этом случае ты либо идешь с какими-то своими словами, своей мантрой, своим заговором, то есть с скрытым подсознанием, убирая, выплескивая, пока идешь, вот все, что тут тебе мешает. Либо, то есть ты идешь, а это может быть метров 10, то есть такие две полосы горящие, и тут огонь, и все вот это у тебя выплескивается наружу, ты подсознание преобладает, подсознание в ауре твоей, и тут языки длинные костра, да, обычно всякие там горючие жидкости льют на дерево.
И такие достаточно яркие, иногда синее пламя делают. И ты такой идешь, и вот все, что это, то есть такой полупьяный. Ну и следят, чтобы ты тут не запнулся и, понятно, не упал и не обжегся. Ну, еще раз говорю, да, обычно все так четко понимают, уже конкретно пьяные, но ходить могут. Ну и как вариант, делают в других ковинах как раз вот этот костер пирамидкой и прыжки, перепрыгивания через него. Бывают вообще разные варианты, что горит там одно бревно и прыгнули все перепрыгнули. Хорошо, 2 бревна горит, прыгнули, перепрыгнули, 3 бревна горит. Да? Понимаете, к чему это ведет? 4, то есть высота увеличивается, а все пьяные. Высота увеличивается, а все пьяные. Высота увеличивается, а все пьяные. Тут тоже 2 момента таких есть, потому что вы подпрыгнули, ногами зацепились за верхнее горящее бревно и пьяный носом, мордой, значит, на ту сторону упали. И, ну, вроде как нехорошо, но обычно не травмоопасно, потому что там стоят люди на подстраховке, иногда даже кладут мягкие маты или матрасы на этот случай. Во-вторых, вы расслаблены тело в алкогольном трансе, то есть травматизм минимальный. Но чисто психологически и психоэнергетически вот эта вот высота костра не в пламени, а в препятствии. Да, горящие бревна, они вот все перепрыгнули одно бревно, все члены ковина, все 10 человек. Хорошо, хорошо. 2 перепрыгнули. Это же уровень, общий. Важно, да, общий уровень. 3 бревна перепрыгнули. Это же общий уровень, общий. 4 перепрыгнули. 5 перепрыгнули. Самая низкорослая там девушка запнулась мордой туда. Ага, то есть это первая граница, да. Потом все прыгали, кто-то там, ну, 6-е. Либо как только первый запнулся и упал, так сказать, ну, с предельным импульсом, но уже не мог перепрыгнуть. Обычно на этом останавливаются и говорят: ну вот сегодня мы в этот раз достигли, давайте в следующий раз мы там прыгнем выше. Ну, то есть такие варианты есть, но кто-то не заморачивается, просто ходит между огней и костров. Однажды я видел, когда из огня выкладывали вообще лабиринт. То есть ты вошел, да, и тут так вот немного, не сильно, но горит, темно. И ты такой между огней как бы ходишь достаточно долго. Ну, это 5-7 минут примерно. Вот, ну, то есть это время, да, чтобы вот подсознание скрыто, тебя шатает, все это, огни плывут, и ты проходишь. Ну, то есть тут смысл-то общий в том, что все, что в тебе за зиму накопилось плохого, и все, чего ты пытаешься избавиться, вот ты внешне вроде перевел, да, на тряпочку повесил ее на чучело, оно сгорело, но что-то все равно в тебе есть. Ты алкоголем подсознание вскрыл свое, оно вот вылезло наружу, а огнем его очистил, то есть огнем и сжег. То есть здесь идея вот такая. После таких, ну, так сказать, игрищ с огнем и немножко такого проветривания можно продолжить празднование за десертами, за курением там и так далее. И вот здесь практически единственный раз в год, то есть вот в этот весенний праздник, используется такая вещь в курении, как кальян. То есть векане используют кальян именно, ну, вот весной, ну, как бы традиционно, потому что обычно там сигара, трубка, там кто курит. И здесь может быть реально использован большой или очень большой кальян, где от одного кальяна, да, идут 10 трубочек на 10 человек. Ну, или несколько кальянов, там, допустим, на 4 трубки, да, 3 кальяна на 4 трубки, там, ну, вот так вот может быть. Или, допустим, кто-то ведущий, он уже рассказывает какой-то новый тренинг, вот это все может плавно переходить, ну, в спальню, там, да, или кто-то скажет: все, спасибо, мы домой, но не помню, честно говоря, таких. То есть на других праздниках бывает так, но тут обычно все остаются. Еще почему остаются? Потому что традиционно как бы с вечера начали, подойдет слово, да, бухать и безобразить, но как бы не расходятся до утра. Кто-то пошел, говорит: спать буду, разбудите, да, ну, нет проблем. Обычно группа или ковен, да, идет
это такое чисто формальная вещь, не обязательная, но обычно так вот, она идет встречать следующий рассвет, ну типа весенний рассвет. И здесь неважно небо в облаках, конечно, в идеале лучше, если солнечном, как бы вы увидите рассвет солнечный, но даже если небо в облаках, вот это сама граница, что стало светать. Вот этот момент и есть рассвета. Да, встретили рассвет, потом уже могут там расходиться, разъезжаться и так далее. Но именно вот этот фактически, ну, наверное, раз в году, да, естественный гормональный всплеск происходящий, его имеет смысл использовать, ну, как природно-физиологическое явление. И вот этой группе Ковину провести ночь вместе, но не обязательно в сексуальных контактах, кто-то, как я сказал, пошел спать, ну, по-всякому бывает, то есть кому-то интересно, кому-то надо, кому-то не надо, ну, вот так вот. И дальше уже встретили рассвет, там, да, построили ось на рассвете, и потом можно расходиться. Вот такие детали и особенности, коллеги векане, есть у весеннего праздника Авроры. Ну или, если угодно, вы привыкли так, праздника весеннего равноденствия. И напомню, что технически сам праздник, сам ритуал праздника проходит не в ночь на 21 марта. Это можно, но совсем не обязательно. Но обычно всегда после 21 марта, тогда, когда группа Ковен способны собраться вместе, когда точно у всех есть время. И точно все могут это время с вечера до утра, до рассвета провести вместе.